Здравствуйте, дорогие мои друзья, гости моего канала, мои любимые подписчики. Сегодня я хочу вам рассказать о простом и эффективном народном средстве от сухого кашля. Это редька с медом. Для этого нам нужна будет сама редька черная и столовая ложка меда. Это средство применяли еще наши бабушки, прабабушки. Итак, приступим. У редьки нам нужно будет отрезать верхушку, чтобы сделать крышечку. Так, мы сейчас ее отрежем. Редька у меня своя, со своего огорода. Вот так вот делаем. Отрезаем вот такую крышечку. Убираем в сторону. И нам нужно теперь внутри редьки вырезать ее мякоть. Но не всю, а так, чтобы получилось как горшочек. Итак, мы вырезали в редьке середину. У нас получается вот такой горшок. И теперь добавляем туда столовую ложку меда. Мед у меня натуральный. Вот, немножечко он засахарился, но не переживайте. Мед вытянет сок из редьки, и получится все очень прекрасно. Итак, мы добавили столовую ложку меда. Теперь накрываем нашей крышечкой. Вот, и поставить нужно будет в тарелку, потому что сок будет выделяться из редьки и может выливаться. Это средство очень хорошее от сухого кашля. Избавит вас от него за 3-4 дня. Вот я также даю детям своим это средство при сухом кашле. Ну, смотрите, если у кого-то есть противопоказания, так что посмотрите. Ну вот, дорогие друзья, простое быстрое средство от сухого кашля. Дорогие друзья, лучше сделать редьку с медом на ночь, чтобы утром вы могли уже применять готовый настой. Взрослым по 1 столовой ложке 3 раза в день, а детям по 1 чайной ложке 3-4 раза в день. Всего хорошего, спасибо за просмотр, ставьте лайки, пишите в комментариях, подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока.